Привет, ребята! Сегодня мы с вами нарисуем букву Z, змеиную. Буква Z состоит из двух полукругов. Берем карандашик или кисточку. Я беру кисть. И намечаем первый полукруг нашей буквы Z. Теперь намечаем второй полукруг. Он будет побольше и пошире. Теперь нарисуем туловище нашей змеи. Добавим хвостик. И нарисуем голову. Смешаем зеленый и синий цвет. Красочки выкладывайте побольше, так как нам нужно будет закрасить всю змею. Тщательно перемешиваем и начинаем закрашивать туловище змеи. Добавляю немножко водички в краску и продолжаю закрашивать. У меня краска закончилась, поэтому я еще раз смешаю цвет. Добавляю синий. И все хорошенечко перемешиваю. Дорисовываем хвостик.
Промываем кисточку. Вытираем о край стаканчика. И даем нашей змее немножко подсохнуть. Наша буква Z подсохла. Берем тоненькую кисточку, набираем белую краску. Краску набираем погуще, много водички в нее не добавляем. И ставим глазки нашей змее. Промываю кисточку. Теперь берем карандашик с круглым окончанием. И будем делать узоры с помощью отпечатков. Кружочек намазываем сначала желтой краской. Потом берем светлый зеленый цвет и добавляем на кружочек. Кисточку промываем, откладываем. И начинаем делать отпечатки. После каждого отпечатка добавляйте красочку на карандаш. Добавлю еще желтенького цвета и капельку белого. Откладываем карандашик, промываем кисточку, у меня капнула капелька, я ее вымокаю салфеточкой. Еще раз хорошенько промываем кисточку. Набираем салатовый цвет. Добавляем туда капельку еще желтенького. И рисуем точечки на носике у змеи. Выкладываем на палитру темный синий. И добавляем точечки.
Промываю кисточку. Набираю яркий голубой. И добавляю голубые точечки. Промываю кисточку. Отложили. Теперь добавим в наш сине-зеленый цвет немножко белого. Хорошенько перемешиваем. Добавлю еще синего. И еще зеленого. Добавляем в краску водичку. И пробрызгиваем нашу змейку. Промываем кисточку. Вытираем. Вытираем пальчики салфеткой. Снова берем тонкую кисть. Смешиваем белый и зеленый. И ставим точечки в серединке кружочков. Также добавляю небольшие точечки по всей змейке. Берем темный синий цвет и добавляем точечки ближе к внутреннему краю. Берем темно-синий цвет и ставим зрачки нашей змейки. Промываю кисточку. Вот такая замечательная змеиная буква Z у нас получилась.